Что творят настоящие идиоты за рулем? Как они вообще получают права? Я собрал самые невероятные и глупые аварии, которые вызовут у вас настоящее недоумение. Ведь понять логику этих водителей попросту невозможно. От блондинок на парковке до аварий на сотни миллионов долларов, представляете? И начну с классики. Проезд под эстакадами всегда представляет собой интересное зрелище, особенно когда что-то идет не по плану. В одном случае автовоз попытался проскочить под эстакадой, но один из автомобилей на верхней платформе оказался слишком высоким. Его буквально снесло ударом, а вот сама эстакада, к счастью, выдержала этот неожиданный тест на прочность. Бывает, что и без всяких эстакад случаются курьезные аварии, особенно если дело касается компактных городских машин. Вот, к примеру, в следующем видео малолитражка Honda оказалась в эпицентре проблем. Ей не хватило ни ширины дороги, ни высоты, чтобы проскочить под перевозимым тягачом с крупногабаритным грузом. Находчивый водитель, споткнувшись на обочине о какое-то препятствие, потерял управление и лихо въехал под платформу. Этот маневр так его напугал, что он тут же вывернул руль вправо и эффектно удалился в кусты, подальше от всякой тяжелой техники. Нагар и шлам надоели вам? Используйте мастер-пену Валера от ВМП Авто. Она отлично очищает детали двигателя вашего автомобиля, удаляет все лишние отложения и загрязнения. Может быть использована как для алюминиевых, стальных и чугунных деталей, так и для резины и пластика. Мастер-пена Валера абсолютно безопасна для сложных механизмов и не имеет едкого запаха. Попробуйте и убедитесь сами. Промокод на скидку и ссылка на товар в описании. А этот водитель попал в совершенно нелепую аварию на ровном месте. Владелец Renault Logan решил совершить разворот, но, видимо, настолько погрузился в свои мысли, что совершенно не заметил, что на дороге есть и другие машины. Попытаться уйти от столкновения, конечно, пытались, но времени для этого, увы, не хватило. Итог. Авария, которая, кажется, могла бы не случиться, если бы кто-то смотрел по сторонам. А что скажете про этого гения? В 2017 году в Йорке развернулась история, как будто вырванная из голливудского сценария. Представьте себе, человек уютно расположился на диване, наслаждается любимым сериалом, а тут – бац! Автомобиль прямо в гостиной. Водитель, который решил испытать свои навыки управления на заряженном Volkswagen Golf, не справился с управлением и протаранил стену, благодаря чему машина оказалась на чьем-то диване. 4 человека, включая несчастного киномана, получили серьезные травмы. Но благо, что все смогли убраться из дома, потому что машина в итоге вспыхнула. Водитель Lamborghini Gallardo решил показать свою мощь на старте со светофора и, видимо, чуть-чуть переоценил свои силы. Это когда машина, зверь-машина, а водитель тоже умом недалеко ушел. В итоге впечатляющий старт превратился в не менее впечатляющую аварию. Жаль машину. Восстановление этой красавицы обошлось, говорят, в $100 000. Дороговато за желание похвастаться. Не находите? Курьезное ДТП произошло в России, где водитель Ниссана решил развернуться и объехать стоящий асфальтоукладчик. Однако водителю дорожной техники явно было не до мелких машин. Он попросту не заметил Nissan и начал движение назад, поднимая легковушку под себя. Момент этого столкновения, к счастью, запечатлела камера, оставив нам забавный, хотя и немного грустный пример того, что бывает, когда размеры не в твою пользу. А теперь вот вам история о действительно золотой аварии прямо из Японии. Представьте, что на мокрой трассе Чугокку экспресс-вей разыгралась настоящая драма с участием 14 автомобилей, в том числе 8 Феррари, 1 Lamborghini и 3 Мерседесов. Суммарная стоимость участников этого шоу – около $15 миллионов. Что произошло? 60-летний водитель из Фукуоки не справился с управлением, и его красная Феррари ушла в занос, закончив свое путешествие на разделительном ограждении. Хорошо хоть, что обошлось без жертв. Это видео объясняет, почему так важно не пересекать стоп-линию на железнодорожном переезде. Оно показывает потенциальные опасности и последствия, которые могут возникнуть, если игнорировать это важное правило. Так что будьте осторожны на переезде.
Камера на перекрестке запечатлела поистине курьезное происшествие. Водитель автомобиля «Лада Ларгус» поворачивал налево и умудрился столкнуться с «Жигулями», которые просто не заметил, забыв посмотреть направо. Обиднее всего водителю «Газели». Вот и делай людям добро. Разве так благодарят? Этот маслкар – юбилейная версия Челленджера, выпущенная ограниченной серией. Тут воришка решил повторить фильм «Угнать за 60 секунд». Помните сцену, где главный герой угоняет Porsche 911 и прорывается через витрину шоурума? В реальной жизни попытка повторить этот трюк оказалась менее успешной. Злоумышленник решил уехать через дверь, но оказалось, что дверные косяки прочнее, чем он предполагал. В результате автомобиль просто застрял, повредив и стеклянную стену, и саму машину. Осенью 2017 года вблизи китайского города Суйхуа произошло событие, достойное внимания всех любителей загадок и аномалий. Автомобиль, игнорируя все законы физики и, возможно, здравого смысла, решил стать птицей, или на худой конец белкой, и устроил себе гнездо на дереве. Да, не удивляйтесь. Повис прямо на ветках, как украшение в саду. Что интересно, местность вокруг не предполагала таких акробатических трюков, без гор, уклонов и видимых препятствий. Как машина оказалась на дереве? История умалчивает. Что-то давно не было женщин за рулем. Молодая девушка на Бентли не смогла достаточно близко подъехать к системе контроля доступа, чтобы вставить карту в устройство. Ей пришлось выйти из машины, чтобы дотянуться до автомата. Но за это время автомобиль покатился назад по склону и врезался в стену подземной парковки. Наглядный пример. Зачем придумали ручник? Что делать сразу после покупки новенького мощного кабриолета? Конечно, показать всем, на что он способен. Так подумал герой нашей истории и решил продемонстрировать мастерство вождения. Вот только вышло это у него довольно сомнительно. Результат? Машина начала вилять задом так эффектно, что даже самые искушенные автолюбители ахнули. Очевидцы, конечно, были в шоке, но скорее от ужаса, чем от восхищения. Навыки вождения у нашего героя оказались, мягко говоря, не на уровне его амбиций. А видели новые российские разработки? Подземные автомобили. Лада Калина буквально провалился под асфальт. В машине находились 19-летний парень и его девушка, которые возвращались домой с учебы в техникуме. Внезапно они почувствовали, как земля уходит из-под ног, в самом буквальном смысле. Водитель, думая, что проколол колесо, вышел из машины, а пассажирка осталась внутри. Именно в этот момент Калину окончательно поглотила земля. Очевидцы смогли вытащить девушку через багажник, но, к сожалению, она получила сотрясение мозга и ушиб грудной клетки. Теперь автовладелец собирается подать в суд, видимо, на саму землю за ее внезапное исчезновение. А вот в Чечне случилось ДТП еще более странное. Тут участником оказался никто иной, как настоящий самолет. Пилот решил, видимо, что обычные взлетно-посадочные полосы – это слишком банально, и выбрал для взлета обычную дорогу в станице. Ну и, как это часто бывает с нестандартными решениями, закончилось это не слишком удачно. Самолет не просто взлетел, но и умудрился врезаться прямо в Иж, который в тот момент спокойно стоял на пешеходном переходе. Итог? Как в кино. И самолет, и машина повреждены, а пилот и водитель с легкими травмами в больнице. Наверное, и пилот, и водитель еще не раз вспомнят этот день, как самый странный в их жизни. В 2011 году Монако стала ареной для автомобильного события, которое потрясло весь мир своей роскошью и масштабом ущерба. И все это случилось у самого входа в знаменитое казино Монте-Карло и отель «Де Париж». Украинская певица Маргарита Смелянская-Галицкая немного не справилась с управлением. Она протаранила целый парк суперкаров – Rolls-Royce, Aston Martin, Porsche, Ferrari и Mercedes-Benz S-класса. Суммарный ущерб – несколько миллионов долларов. История получила неожиданный поворот, когда техническая экспертиза подтвердила, что машина действительно сорвалась с места, как утверждала Маргарита. Этот момент вызвал у многих только еще большее удивление. Как такое могло произойти с Бентли? Но одно точно – этот случай вошел в историю как один из самых запоминающихся и дорогих инцидентов в автомобильном мире.
Смешно и одновременно обидно за пожилого водителя, который решил, что ему по плечу трюки на уровне профессиональных каскадеров. Проворачивать подобные маневры на оживленной дороге всегда рискованное занятие, особенно когда за рулем не юнец. Он как-то умудрился увернуться от 2 дорогих машин, и на этом его удача, похоже, закончилась. Видимо, решил, что раз уж не врезался, значит, день удался. Но, к сожалению, финал оказался не таким уж радужным. Что может быть более изобретательным, чем оставить свой грузовик на склоне и спокойно уйти, не потрудившись поставить колеса на блокировку? Вот это да, настоящий челлендж для других участников дорожного движения. Но, к счастью, реакция водителей на дороге оказалась на высоте. Они успели не только заметить покатившийся грузовик, но и вовремя затормозить, пропустив мимо. Следующий персонаж оказался настолько погружен в свои мысли, что шлагбаум при въезде в подземный гараж остался для него незамеченным. Впрочем, не только шлагбаум. Кажется, и сам въезд он заметил в последний момент. Машину швыряло из стороны в сторону, и она чуть не перевернулась. Но, как ни странно, в итоге все обошлось. Водитель каким-то чудом вписался в проезд и благополучно заехал на парковку. На Софийской улице в Санкт-Петербурге расположен известный на весь город мост глупости, который уже давно стал настоящим символом неудачного дизайна и, возможно, человеческой невнимательности. Этот путепровод постоянно подстерегает водителей грузовиков, в особенности «Газелей», высота которых часто превышает 3-метровый лимит проезда под мостом. Не знаю, что еще нужно сделать, чтобы водители заметили предупреждающие знаки и огромный плакат с не менее огромными буквами, гласящими «Опасно! Низкий мост! Газель не пройдет!». Но, как показывает практика, это мало помогает. На середину апреля 2018 года под этот мостик уже попались 146 автомобилей, и каждый раз они оставляют часть своего кузова на память мосту. И хотя это может выглядеть забавно, на самом деле возникает вопрос к ответственным лицам. Не пора ли установить ограничительную рамку перед мостом? Преграды, под которыми не помещаются грузовики, встречаются не только в России. Вот, например, в Дареме, штат Северная Каролина, есть один знаменитый железнодорожный мост, который, кажется, решил сыграть роль автомобильного стилиста. Он срезал крыши уже более 100 грузовиков. И это несмотря на то, что на мосту установлены датчики, которые измеряют высоту подъезжающих машин и включают предупреждающий сигнал светофора, если грузовик не проходит по высоте. Но, видимо, водители считают, что сигнал – это просто дружеский совет, а не строгий запрет. Результат – крыши продолжают отлетать. Но что может быть сложнее, чем маневры в узком пространстве? Здесь легко может что-то пойти не так, например, перепутать педали или неправильно повернуть руль. Именно это и произошло с водителем Passat. Сначала он, видимо, решил, что соседний автомобиль занимает слишком хорошее место, и просто вытолкнул его с парковки. Но и это место его почему-то не устроило, поэтому он решил перепарковаться, а в итоге снес кирпичную стену. В 2014 году в Колливилле, штат Техас, случилась авария, которая словно сошла со страниц сценария криминальной комедии. Водитель GMC Yukon, вероятно, не в лучшем своем состоянии из-за алкоголя, устроил настоящий экшен на улицах города. Он врезался в седан, после чего его внедорожник сделал кульбит и продолжил свое неконтролируемое путешествие до тех пор, пока не влетел прямо в стены автомастерской. Ирония ситуации достигла пика, ведь мастерская носила название Lone Star Collision, что в переводе означает «столкновение одинокой звезды». Такое нарочно не придумаешь. Дженнифер Лапье, владелица мастерской, хоть и была в шоке от всего произошедшего, не могла не оценить странную иронию случившегося. Не редкость, когда попытка припарковаться у магазина или кафе заканчивается тем, что машина оказывается внутри заведения. С одной стороны, это, возможно, удобно. Не нужно выходить из автомобиля, чтобы сделать заказ. Но, как правило, после такого маневра персонал не спешит обслуживать водителя. Да и выбраться из машины становится проблематично, ведь она обычно застревает в проеме. Ну а аппетит после такого внедрения как-то сразу пропадает. Согласны? А хотите немного новых технологий?
В Тайване произошел курьезный инцидент с участием автопилота Тесла, который, кажется, не научился распознавать грузовики, стоящие на дороге боком. Электромобиль Tesla Model 3, мчавшийся со скоростью 110 км в час, встретил на своем пути неожиданное препятствие – перевернутый большегруз. В то время как другие водители уверенно маневрировали вокруг него, Тесла решила идти напролом и протаранила лежащий грузовик. На опубликованной видеозаписи ясно видно, как автопилот проигнорировал огромное препятствие на дороге, несмотря на то, что человеческий фактор в лице других водителей сработал безупречно. Владелец Model 3 не мог скрыть своего разочарования. По его словам, он пытался вмешаться, резко нажав на тормоз, но было уже слишком поздно. К счастью, никто не пострадал, но вопросы к технологии автопилота Tesla остаются. И теперь владелец электрокара ждет ответов от американской компании. В этом ролике водитель явно недооценил размеры парковочного места. В попытке развернуться он умудрился въехать прямо в витрину, за которой сидела скучающая девушка. Бедняжка так перепугалась, что тут же отодвинула свой столик подальше, видимо, на всякий случай. Вдруг водитель решит повторить маневр. А слышали выражение «родился в рубашке»? Вот вам пример. Видео, где мотоциклист, благодаря потрясающему мастерству и просто невероятному везению, умудрился проскочить между двумя столкнувшимися автомобилями. Да, конечно, он нарушил все мыслимые правила, проехав на красный свет, и права у него явно следовало бы отобрать. Но вы только посмотрите, какая удача! Проскочил, как будто так и было задумано. А на этом все. Обязательно пишите, какой ролик вас больше всего впечатлил. И подписывайтесь на канал, буду очень благодарен. И да, если вы любите интересные истории, умеете писать сценарии, монтировать или озвучивать ролики, то пишите в Telegram-бот по ссылке в описании, буду рад сотрудничать. Спасибо за просмотр.